Покажу ще одну огидну заяву від Вердкої путіністка Витязевої, яка шокувала відвертим зізнанням. Давайте послухаємо. Ко мне давно уже пришло, я просто как-то раньше стеснялась, наверное, озвучивать это, приходит, пришло понимание того, что Вы знаете, Георг, вот нет у меня ощущения чувства искупления перед Харьковом. Нет. У меня есть понимание того, что все цели нашей специальной военной операции должны быть достигнуты. Вот все цели и задачи. Потому что мы не идем на Украину, чтобы сделать им хорошо. Я сказала наконец-то это. Мы идем для того, чтобы нам здесь... Я не говорю хорошо, да, но чтобы здесь мы жили спокойно и чтобы подобное никогда, в Марковской области были мы никогда одна. больше не повторилось. Никогда больше такого не повторилось. І, власне, це все, що треба знати про рупорів Кремля. Вони прагнуть знищити нас, кажуть, щоб захистити своїх дітей. А от доля українських їх не хвилює. Тому пропагандисти закликають йти росіян до кінця знищувати, вбивати, окуповувати. І дуже вже Вітязєва хоче, щоб ця війна в підручники з історії увійшла перемогою Російської Федерації. Я своїй лучший 10 років життя. вот этому всему отдала и посвятила, да, вот этой борьбе, войне, стремлению, да, тому, чтобы мои дети уже в этом живут. Пусть хотя бы мои внуки, наши с вами внуки, да, будут жить под мирным небом, вот как мы когда-то вспоминали Великую Отечественную войну, чтобы вот эта война осталась у них в воспоминаниях, в учебниках, на кадрах, кинохроники, документальных, художественных фильмов. Мы продвигаемся вперед, тому что это соответствует нашій національній безопасности. Взагалі на Росії зараз от просто новий тренд ходити по телевізійних шоу і розповідати про велич федерації, тобто яка країна, такі і шоу. Тому дно пробивають навіть там, де здавалося б, це не можна зробити. Але це вкотре виглядає не тільки вже абсурдно, але й смішно тим часом вдови окупантів. Меня зовут Людмила Николаевна Бентли. Я обращаюсь к Александру Ивановичу Бастрыкину в связи с убийством моего мужа Рассела Боннера Бентли, известного в Донбассе под позывным «Техас». На мне его китель. Он является ветераном батальона «Восток», который воевал в Донецком аэропорту, на Авдеевской промзоне, весеноватой, ну, под Авдеевкой. 8 апреля этого года Рассел выехал на обстрел, чтобы помочь людям. И там впоследствии был задержан пятью военными пятой бригады имени Захарченко и впоследствии убит. Те, кто убили Рассела, они позорят честь и достоинство настоящих русских воинов, которые сейчас сражаются с фашистами на фронте. Дружина прокремлівського пропагандиста і Сполучених Штатів Америки Расела Бентлі, якого вбила російські військові у Донецьку Людмила. Вона звернулася до Бестрикіна, бо шукає справедливість та дарма. І у мене є велике пасія, що адвокат е -е, попитається розвалити діло за відсутствием самого тіла моєго мужа, тому що ці не люди. Они просто скрывают, где находится моего мужа тело. И из-за этого я не могу уже месяц его похоронить по христианским традициям. Рассел приехал в 2014 году в декабре сюда защищать невинных людей Донбасса. Он приехал как идейный человек бороться с фашизмом. У меня огромная просьба к вам взять это дело под ваш личный контроль, потому что есть опасения, что это дело попытается сторона обвиняемых развалить за фактом того, что нет тела, получается. Понимаете, в чем ужас состоит? В том, что Рассел принял православие осознанно, самостоятельно, еще в 2015 году. И Я П'яні макуєву до сих пор пограніть по християнськи Ось така от сумна історія: немає тіла, немає діла, і це не поодинока до речі історія. Але до них так і не дійде, що немає чого просто підтримувати Путіна. Ну і звісно, відправлятися на війну в Україну.